Привет, друзья! Сегодня я хотел бы написать небольшое приложение и на его примере показать инструменты, которыми я пользуюсь каждый день. А также хотел обсудить виртуальные потоки, которые появились в 21 Java, и на своем маленьком примере показать пользу, которую они могут дать. Итак, начнем с создания Maven проекта в идее. Пройдемся по опциям при создании проекта в идее. Для моего проекта я не буду создавать гид-репозитории. Язык программирования у меня Java. Систему сборки я намеренно выбираю Maven. С моей точки зрения, у Maven есть большущее преимущество перед Gradle — это его простота. Простота Maven заключается в том, что там достаточно сложно написать какую-то кастомную логику, чего я не могу сказать о проекте на Gradle. При этом все проекты на Gradle, которые мне довелось повстречать, содержат то или иное количество кода на Groovy или на Kotlin, содержащее какую-то кастомизацию сборки. Я не хочу сказать, что Maven лучше Gradle или наоборот Gradle лучше Maven. Просто в своих проектах я предпочитаю использовать Maven, потому что Maven прост. Также можно увидеть, что я выбрал Java 21 версии. Это на текущий момент последняя LTE-версия, Long Term Support версия. И эта версия содержит нужную мне фичу, а именно виртуальные потоки. Итак, создадим проект. Так, теперь немного о том, какую задачу будет решать наш проект. Во время работы приложения возможно разного рода подвисания. Подвисания, связанные с garbage коллектором, Java машины, например, или подвисания, связанные с операционной системой. Также вполне возможно, что наше приложение работает на виртуальном сервере. А работа виртуального сервера очень непредсказуема в плане различных прерываний. Я, например, сталкивался с примером, когда наше приложение работало в виртуальном сервере, и при достижении определенной нагрузки наш виртуальный сервер мигрировал с одной физической машины на другое. И вот во время этой миграции наше приложение просто не отвечало ни на какие запросы. Так вот, сегодня я хотел бы написать кусок кода, который бы мог сказать, что наше приложение зависло. Или точнее сказать, не выполнялось определенное количество времени. При этом этот код не сможет ответить на причину, почему так произошло. Идея того, как определить, что наше приложение в данный момент подвисло, мне показалась очень интересной. А идея здесь очень простая. Мы просим наше приложение заснуть на определенный период времени, скажем, 100 миллисекунд. После того, как наше приложение проснулось, мы смотрим, сколько реально оно спало. И если наше приложение спало больше, чем 100 миллисекунд, это значит, что наше приложение не имело возможности выполняться. И мы пишем сообщение в лог, что было подвисание. Вот и вся идея. Попробуем реализовать это. Для этого нам нужен бесконечный цикл. Нам нужно засечь время перед тем, как вызвать команду sleep. Наш интервал будет в миллисекундах. Вернее, переменная будет содержать интервал в наносекундах. А сам интервал будет 1 миллисекунду, например. Так, теперь мы вызываем команду sleep. Вернее так, если разница больше 1 миллисекунды, то мы напишем в лог, что мы спали больше 1 миллисекунды. Это будет значить, что наше приложение подвисало.
Попробуем запустить. Так, если запустить, то ничего не происходит. А, я вижу ошибку. Sleep требует задержки в миллисекундах. Окей, попробуем это исправить. Так. Переводим миллисекунды в наносекунды. Так, и запускаем. А здесь мы делаем обратное преобразование, чтобы напечатать в консоль миллисекунды. Слип всегда будет выполняться чуть дольше, чем мы его об этом просим. Поэтому вместо того, чтобы сравнивать с ожидаемым значением, мы умножим ее на 5, например. Вот, видно, что у нас вначале были некоторые подвисания, но потом как бы их практически нету. Вот такой вот простой код можно использовать для того, чтобы определять, было ли подвисание в вашем приложении или нет. Хотя мы здесь написали, по сути, бесконечный цикл, я хочу показать, что этот цикл практически не потребляет ЦПУ. Для этого запустим наше приложение и попробуем в терминале через топ посмотреть на него. Найдем pit. Это очень похоже на pit нашего приложения. Так, и видно, что ЦПУ практически всегда на нуле. То есть видно, даже если наше приложение засыпает всего на 1 миллисекунду, ЦПУ практически не потребляется. То есть за это можно не беспокоиться. У нас практически нет каких-то естественных подвисаний, поэтому для тестирования приложений я бы хотел их симулировать. Я бы хотел запустить приложение где-нибудь в докере, послать докеру сигнал запаузить это приложение, то есть остановить его на какое-то время, а потом продолжить и посмотреть, как среагирует наш код на такое действие. Для того, чтобы сделать докер-имидж с нашим приложением, я предлагаю воспользоваться плагином Jib для Maven. Этот плагин был написан ребятами из Google, и я в своих проектах всегда пользуюсь именно им. Попробуем скопировать конфигурацию из примера. Так, теперь попробуем запустить сборку. В целом он ругается на то, что у меня неправильная Java в консоли, поэтому мне нужно
Так, вот теперь Java 21 версии, и все должно работать. Снова ошибка. Попробую обновить версию Maven. Так, я поставил новую версию Maven. Так, скачал ее с сайта, распаковал и добавил в пас. В целом я добавил вот эти две строки. И теперь версия 3.9.6. Эта версия, судя по всему, уже хорошо поддерживает Java 21 версии. И моя сборка проходит. Теперь я хочу указать, что базовый образ для моего докер-имиджа должен быть версия Java 21. Для этого есть директива from. From — это какой базовый образ нужно использовать, а to — это образ, который получается после сборки. Попробуем найти подходящий нам образ. Так. Название образа и версия. Попробуем запустить. Так, и, соответственно, нам нужно to. Название образа. Так, попробуем сбилдить образ нашего приложения. В целом, ошибка, которую мы получили, говорит о том, что мы не залогинены в Docker Hub, и поэтому он не может туда запушить наше приложение, но нам для наших целей это и не нужно, поэтому я соберу локальную версию. По-моему, команда для того, чтобы сбилдить локальную версию, называется docker build вместо билда. При этом, когда мы запускаем команду docker build, джип, по сути, использует локальный докер. И здесь он ругается на то, что он не может вызвать локальный докер, потому что у него нет пермиссий на запись в Docker SOC. Попробуем это исправить. Проверим, что все работает. Оп, все собралось. Прекрасно. Попробуем проверить, что наш докер-образ готов. Так, вот наш образ. Hiccup. Попробуем его запустить. Для этого нам нужен image ID. И мы добавим символ, который говорит о том, что мы не блокируем консоль.
Посмотрим, что контейнер запущен. И посмотрим лог контейнера. Мы видим в логе небольшие подвисания, но это не то, что мы хотим. Мы хотим проверить, что если наше приложение подвисло надолго, что наш код это заметит. Для этого посмотрим, какие команды есть у докера для этого случая. И то, что я хочу использовать, это docker pause. Теперь unpause. Так, и посмотрим, что у нас в логе. И вот наш код заметил это большое подвисание. Этим примером я бы хотел показать то, что примерно происходило с нашей виртуальной машиной, про которую я рассказывал в начале видео. Этот изящный короткий кусок кода вполне годится для того, чтобы показать, было ли подвисание нашего приложения или нет. Докер-контейнер нам больше не нужен, поэтому я его выключил. Хотелось бы немного улучшить наш код, потому что сейчас код работает в главном потоке, а нам, наверное, хотелось, чтобы он работал где-то параллельно с основной бизнес-логикой. Поэтому попробуем запустить его в новом потоке. Для этого нам нужно создать thread. В данном случае, если происходит interrupt exception, мы просто выходим из цикла. При этом мы хотим, чтобы наш поток не блокировал выход из программы. То есть если мы выходим из программы, чтобы наша программа не ждала завершения этого потока. Также можно дать некое имя. И в данном примере, так как у нас нет никакой бизнес-логики, мы просто будем ждать наш поток. Так, попробуем запустить. Так, вот наш поток. И видно, что в целом наш поток, он спит большую часть времени. Опять он спит. Еще раз спит. То есть, по сути, наш поток ничего не делает, просто изредка просыпается и, когда нужно, пишет что-то в лог. Мы уже выяснили, что наш поток практически не потребляет ЦПУ. Теперь попробуем замерить, сколько наш поток потребляет оперативной памяти. Для этого я хочу запустить пустую JVM со специальными флагами.
Эти флаги пишут статистику о том, на что была потрачена память и сколько. Аллоцированной памяти было потрачено в данном случае 351 мегабайт. То есть именно столько заняло наше пустое приложение в оперативной памяти. А блок, который нас интересует, это вот количество памяти, которое было занято непосредственно потоками. В нашем случае у нас создалось 12 потоков, и все эти потоки занимали 571 килобайт памяти. Ну, и в среднем можно посчитать, что один поток примерно занимал около 50 килобайт, что, с моей точки зрения, не является каким-то большим числом, и кажется, что нет смысла как-то это оптимизировать, учитывая, что пустая GVM занимает 351 мегабайт. Вот, но я все равно хочу показать, как бы выглядел код на виртуальных потоках, при этом переделать на виртуальные потоки мой код не составит большого труда, то есть код практически остается таким же. SetDemon для виртуальных потоков не актуально, и старт у нас выполняется уже при, скажем так, создании этого виртуального потока. Итак, попробуем запустить наш код, написанный с использованием виртуальных потоков. Видно, что этот код по-прежнему работает. Теперь попробуем посмотреть, что внутри потоков. Видно, что среди потоков нет нашего потока hiccup, который постоянно спит. Но при этом появились какие-то fork join pool и какой-то поток unparker. Попробуем разобраться, зачем они нужны и откуда взялись. Оказывается, когда мы создаем таску и закидываем ее в виртуальный поток, эта таска будет выполняться в этом fork join пуле. Наша таска является бесконечной таской, которая в цикле то и делает, что спит. Но если посмотреть на то, чем заняты потоки в fork join пуле, то видно, что они ждут новой работы, то есть они ничего не делают. Как бы им нечего делать. Это связано с особенностью выполнения блокирующих тасок в виртуальном потоке. Когда fork join pool начал выполнение нашей таски, он дошел до первой блокирующей операции, в данном случае sleep, и вышел из нашей таски, при этом оставив хук, который при достижении определенного события, в данном случае прошествие 1 миллисекунды, закинет нашу таску снова в fork join pool и продолжит выполнение с командой, которая следует за блокирующей таской. То есть вот эта часть продолжит выполняться. А в течение вот этой вот 1 миллисекунды fork join pool ничего не делает и ждет просто новых тасок. Посмотрим, как это реализовано внутри слипа. Видно, что есть код, который проверяет, в каком потоке мы выполняемся. И если это виртуальный поток, то мы заходим вот в эту вот ветку. И вот тут кроется вся магия. То есть вместо того, чтобы спать, поток закидывает отложенную таску, которая будет выполнена по прошествии 1 миллисекунды. Это и есть наш хук, про который я говорил. То есть вместо того, что поток ждет 1 миллисекунду, таска разбивается как бы на две таски. Первая выполняется сразу, а вторая через 1 миллисекунду. И в этом как бы и кроется принципиальное отличие, как выполняется таска в виртуальном и физическом потоках. А наша отложенная таска начнет выполнение в потоке unparker. И уже она закинет новую таску на исполнение в потоке fork join пула. Последнюю вещь, которую я хотел бы сделать для своего приложения, это писать в лог с помощью какого-нибудь логера. В мире Java, на мой взгляд, существует два популярных фреймворка для логирования. Это Logback и Log4j 2. Если к приложению нет low latency требований, я, как правило, выбираю Logback, так как он проще в конфигурации. В противном же случае использую Log4j 2, который имеет кучу ручек, которые можно подвигать и ускорить процесс логирования. Возможно, я выпущу отдельный ролик про это. Логирование в своем коде я, как правило, делаю через
интерфейс SLF4G. Попробуем добавить нужные зависимости. Непосредственно SLF4G API и logback. SLF4G API нужен для того, чтобы можно было потом с легкостью перейти, например, с logback на log4j 2, если мы поймем, что log4j 2, например, нам более предпочтительный. Так, и теперь непосредственно сам код. Println заменяем на наш логер. Будем логировать с ворнингом. Соответственно, логер позволяет избавиться от конкатенации строк. Вот здесь вот. Наш код все еще работает с подключенным логером. Еще один момент, который я забыл сказать, что при замере производительности кода лучше использовать System NanoTime, так как System NanoTime не учитывает синхронизацию времени. А такой метод, например, как CurrentTime_Millis, он учитывает синхронизацию времени. И если бы мы засекли CurrentTime_Millis, то вот этот div, он мог бы оказаться, например, отрицательным или слишком большим, если в момент, когда выполнялся слип, произошла бы какая-то синхронизация времени. Поэтому для замеров лучше всегда использовать NanoTime. Он именно для этих целей и был добавлен. Еще одну вещь, которую я хотел бы добавить, это то, откуда я взял эту идею. Эту идею я увидел, наверное, в одном из видео Гилтена. Вот. И в целом тут уже написана эта библиотека, которую можно просто использовать. Вот, посмотрите и используйте. Мы использовали ее, например, в своих проектах. Вот на сегодня это все. Спасибо. Всем пока.